Как показывает статистика, вот данный период каждый год для нас является проблематичным в плане того, что, к сожалению, любители зимней рыбалки, в первую очередь любители зимней рыбалки, оказываются ну, не совсем сознательны в выборе времени выхода на лед и не всегда ведут себя осмотрительно, поэтому, к сожалению, есть и случаи гибели за прошлый год. В прошлом году 6 человек именно в зимний период, так скажем, погибло на льду. И было спасено 42 человека. Значит, всего у нас зафиксировано за прошлый год 314 случаев неосторожного поведения на воде. То есть это и летний, и зимний период. Погибло значит, 78 человек, из них 8 детей. Спасено у нас 94 человека, из них 9 детей, это только нашими подразделениями, а всего 213 человек, это различными службами, в том числе и гражданами, из которых 21 ребенок. Спасибо. Ну, поэтому желательно всем понимать, в вот данный период сейчас как раз погода очень переменчивая, вот продолжительный был период довольно низкие температуры, поэтому Каховское водохранилище, водохранилище сейчас практически полностью замерзло, но из-за того, что температура колебается до положительных ход и плюс 7 плюс 9 толщина ледового покрова постоянно уменьшается и возникает опасность того что опять возникнут такие вот скажем весьма опасные ситуации поэтому всем любителям зимней ловли нужно быть крайне осмотрительными при выходе на лед если есть малейшие какие-то подозрения лучше вообще отказаться от этого опасного занятия я хочу кратенько подвести итоги новогодних рождественских праздников, потому что не только на воде это наши проблемы, также проблемы составляют восенний-зимний период, это жилой сектор, квартиры, там где используются неправильно и с нарушениями электронагревательные приборы, и частный сектор, где существуют нарушения правил эксплуатации печного отопления. Всего за новогодние рождественские праздники подразделения... Главного управления государственной службы по чрезвычайным ситуациям 151 151 раз выезжали на происшествия, вот из них было около 70 пожаров. К сожалению, за этот период произошла одна чрезвычайная ситуация и одновременно погибло три человека. Это случилось 5 числа в одной из квартир по Улицы Днепровские, пороги на Бородинском, погибли брат и сестра, а также их знакомая. Людей удалось нашим подразделением вытащить из горящей квартиры и передать в руки медиков. Они были еще живы. К сожалению, не приходя в сознание, они умерли в реанимационном отделении 5 городской больницы. Поэтому... Вновь и вновь в преддверии выходных и праздничных дней мы обращаемся к всем запорожцам с большой просьбой соблюдать элементарные правила пожарной безопасности, особенно в зимний период при эксплуатации электронагревательных приборов, печного отопления, газового отопления, вот, а также альтернативных источников обогрева. Каждый человек для себя определяет свою территорию безопасности и, соответственно. У него есть свой алгоритм действия в случае той или иной ситуации. Я еще раз хочу напомнить, как себя правильно вести в случае пожара. Если в вашей квартире случился пожар, незамедлительно вызывайте подразделение ГСЧС по телефону 101, для того, чтобы вовремя прибыла квалифицированная помощь. В последнее время мы очень часто сталкиваемся с тем, что люди пытаются самостоятельно тушить пожар, и очень запоздалые вызова подразделений, что приводит к развитию пожара, и, соответственно, он распространяется на более значительную территорию, и ликвидировать его уже достаточно сложнее, чем в тех масштабах, в которых он начинался. Хотя за прошлый год не было допущено ни одного масштабного пожара, скажем так, огонь удалось удержать. Что касается водного пространства, это тоже основное направление, которое мы профилактируем в зимний период. Любители экстремалы зимней рыболовли, они не могут себе отказать в очередной порции адреналина, поэтому, несмотря ни на что, ни на какие запреты, ни на какие просьбы родных и близких, жен и детей, они все равно испытывают резкую необходимость выходить на лед, даже несмотря на ухудшение погодных условий. Мы в очередной раз просим вас перед выходом на лед обращать внимание на прогнозы гидрометцентра. В случае нестабильной погодной ситуации и переменчивого ветра, а также рискового колебания температуры с плюса на минус, мы просим воздержаться от выхода на лед, потому что это чревато фатальными последствиями. Морозы на территории Запорожской области держались достаточно недолго и лед не совсем крепкий. На территории города Запорожья вода проточная, Днепр абсолютно чистый. Ближе уже к Каховскому водохранилищу в заливе лед установился, но он недостаточно, из-за того, что морозы были недолго, он недостаточно крепкий. И постоянно есть его колебания, треск при выходе массового количества рыбаков на лед. Мы не исключаем того, что он может лопнуть, льдина отколется и унесет ее в открытое Каховское водохранилище. Вот. Кроме всего прочего, есть проблемные моменты с выходом рыбаков, несанкционированным выходом рыбаков в зимний период в акватории Азовского моря. Поэтому если все-таки вы не можете себе отказать в удовольствии зимней рыбалки, запомните элементарное правило. Не выходить на лед в одиночку. Обязательно должен рядом быть кто-то, кто сможет оказать помощь, при себе иметь спасательную веревку. Если на ваших глазах провалился человек, незамедлительно сообщайте в службу спасения по телефону 101. Для того чтобы оказать помощь тонущему, провалившемуся под лед, нужно использовать все подручные средства. Если нет спасательной веревки, можно связать между собой несколько шарфов или курток и бросить утопающему. Можно использовать санки, можно использовать любую деревянную палку для того, чтобы протянуть ее потерпевшему. Ни в коем случае нельзя стоять рядом с ополонкой, потому что под стоящим также может проломаться лед, он может тоже пострадать и провалиться в ледяную воду. Кроме всего прочего, к потерпевшему нужно подползать по льду и максимально пытаться подать, если есть возможность, руку, если нет, все, что есть под рукой. Если вы оказались в лунке и на вас много одежды, которая намокает и тянет вас на дну, от нее по возможности нужно избавиться, потому что мокрая одежда она пропитывается и мгновенно создает дополнительный вес и тянет вас на дно. Нужно избавиться от дополнительного снаряжения рыбацкого, которое есть, потому что оно тоже может привести к тому, что вас потянет на дно. После того, когда вы вытащите человека из-за поломки, ему сразу нужно же после оказания первой доброчебной помощи передать в руки медикам. Помните эти элементарные правила безопасности, и тогда с вами ничего не случится плохого. Несмотря на то, что на сегодняшний день установилась ну, поистине весенняя погода, тепло и достаточно солнечно, такая погода продержится еще недолго. Только на завтрашний день мы ожидаем дневную положительную температуру, спокойные погодные условия, но уже к субботе, то есть на выходные, ожидается резкое ухудшение погоды, которое будет связано с выходом циклона с запада. Этот циклон принесет нам большое количество осадков, но так как температура вот 16, 17, 18 января будет в пределах 0 градусов, то есть с небольшими колебаниями в ту и другую сторону, то осадки, конечно, будут смешанного характера. Все начнется с мокрого снега, налипание мокрого снега, гололедица, усиление ветра до 20 метров в секунду возможно, местами, поэтому это метели, заносы. Все это перейдет в дождь. Местами по области мы ожидаем сильные дожди. И потом снова понижение температуры, значит, опять мокрый снег. Вот 3-4 дня будет господствовать вот такая вот активная циклоническая деятельность, которая принесет нам такие погодные условия. 19-го на крещение ожидается понижение температуры, и температура в течение суток составит уже 2,7 7 градусов мороза. Поэтому на крещении снег, опять-таки усиление ветра, местами снег сильный, ну и температура 2,7 7 градусов мороза. После этого осадки прекратятся, но ожидается стойкое понижение температуры. И до конца следующей недели, то есть до 23-24 января, ожидается ожидаются морозы, морозная погода с температурами дневными от 4 до 9, ночными до 13 градусов мороза. Вот такой прогноз на ближайшие ну, 7 дней. Хочу провести цифры, на жаль, сумной статистики. С на холодного периода часу. В області зареєстровано більше 70 випадків госпіталізації хворих, постраждалих від низьких температур у лікувальні заклади Запорізької області. За висновками судом медичної експертизи, з початку грудня місяця зафіксовано близько 12 випадків летальних. Летальних випадків від перехолодження загального перехолодження, і це підтверджено судом медичними експерти експертами З початку року за першу декаду цього місця ця кількість становила близько семи осіб, тобто ми бачимо такі сумні цифри. Зістія низьких температур на організм чоловіка визиває та можуть холодовую травму. Выделяют два вида повреждения. Это общее переохлаждение, либо же замерзание и отморожение, то есть локальное повреждение. Эти виды травм возникают не только при низких температурах минусовых, но могут возникнуть и при плюсовой температуре, при наличии высокой влажности, ветра. Общее поражение, то есть замерзание, чаще всего часто встречается вместе с отморожениями. Хотелось бы уделить внимание факторам, которые могут способствовать повреждению организма. То есть выделяют метеорологические факторы. Это низкая температура окружающей среды, наличие высокой влажности, ветра. Физические или механические факторы. Это неудобная тесная одежда длительное нахождение на на открытом воздухе при низких температурах, также могут влиять различные заболевания, которые способствуют, которые при которых усиливается повреждение. Это заболевания, которые сопровождаются нарушением кровообращения, также могут Влияет заболевание общего организма, ослабление иммунитета, вирусное инфекционное заболевание. Что хотелось бы сказать в качестве профилактики холодовой травмы? В первую очередь, если есть возможность не находиться на открытом воздухе при низких температурах, то желательно либо сократить время нахождения на открытом воздухе либо вообще не выходить. Если произошло уже повреждение, необходимо контролировать свое состояние, то есть следить за своими кожными покровами. Очень часто человек может сразу не заметить повреждение, то есть сразу же появляется побледнение кожи, нарушение ее чувствительности. Если человек почувствовал онемение, а либо какие-то э, такую ситуацию, значит, нужно сразу же зайти в теплое помещение на какое-то время выпить э, теплой жидкости. Э, Отморожения чаще встречаются у людей в состоянии алкогольного опьянения. То есть прием алкоголя при замерзании, при отморожении категорически запрещен. Мнимое согревание при приеме алкоголя только ухудшает ситуацию, так как усиливает затраты тепла. И во всех случаях, если произошла такая ситуация, естественно, нужно обращаться к специалисту. При попадании в холодную воду это о наших рыбаках. Значит, в первую очередь нужно с человека снять э, мокрую одежду, э, максимально быстро доставить его в теплое помещение. Если э, это в данной ситуации невозможно, значит, нужно человека э, положить в место, в котором максимально нет ветра, создать какие-то условия, может быть, там э, пленку сверху, э, чтобы создать как э, тепло. Ни в коем случае нельзя растирать пораженные участки снегом, какими-то жесткими тканями, потому что это может привести к повреждению сосудов и в дальнейшем ухудшить прогноз. Ну, в любом случае, если только человек заметил какое-то у себя отморожение, либо общее переохлаждение, обязательно обращаться к специалистам. З метою організації та координації дій територіальної системи цивільного захисту області в осінньо-зимовий період 15-16 років в області відпрацьовані, затверджені та прийняті до виконання наступні документи. Це складено в комплексний план заходів щодо попередження надзвичайних ситуацій осінньо-зимового періоду, де поставлені задачі всім службам. Відпрацьоване єдине схема реагування органів управління. На надзвичайні ситуації відпрацьований оперативний план спільних дії органів управління та сил цивільного захисту, спрямованих на локалізацію аварій в системах тепло, воду, електро- і газопостачання підприємств усіх форм власності. Також підготовлено розпорядження голови держадміністрації про створення оперативного штабу на випадок виникнення надзвичайної ситуації. Всі ці заходи. Показали, що от, коли була негода з 3 по 7 січня, що вони оправдані і все це спрацювало, і все було виконано, ну, все вийшло нормально. От, також в зв'язку з підготовкою до зими. І ще в 2015 році, з 27 до 30 жовтня, обласною комісією були проведені перевірки обласних спеціалізованих служб цивільного захисту. Це комунальна технічна спеціалізована служба, спеціалізована медична служба, спеціалізована служба енергетики, спеціалізована інженерна дорожня служба, і служба зв'язку і повіщення і спеціалізована служба транспортного та технічного забезпечення. І деякі підприємства це ПАД Запоріжгаз і Запорізьке виробниче управління магістральних газопроводів. В основному всі служби і ці підприємства готові були, але всі були вказані недоліки, які були виконані. І єдине, що служба. Автомобільних доріг інженерна дорожна служба не мала десятиденного запасу паливно-мастильних матеріалів. Це питання було розглянуто на комісії техно-екологічної безпеки обласній і було запропоновано виділити кошти на придбання цих паливно-мастильних матеріалів. Це питання вирішується також. Всі ці документи, що я сказав, були розроблені не тільки в області, але й в районах. Було визначено 45 ділянок автомобільних доріг державного та регіонального значення загальною протяжністю 40, 74 кілометри, на яких найбільш ймовірні утворення в зимовий період транспортних заторів. І також 20 місць було визначено відстою великовантажної автомобільної техніки. І відповідно до комплексного плану заходів щодо попередження надзвичайних ситуацій в осінньої зимовий період. За інформацією з міст і районів, в період зниження температури розгорнуто 201 пункт обігріву населення. У 2015 році їх було розгорнуто 259. Ну також створені соціальні патрулі для попередження загибель людей від. Перехолодження у ну, кількості 126 патрулів. Це по 2-3, а то й більше патрулів в районах і в містах області. Ну і У разі ускладнення погодних умов, пов'язаних з снігопадами, заметами, до розчистки табільних доріг загального користування та вуличної мережі населених пунктів в районах і містах обласного значення планується залучити всього 824 одиниці техніки. Же Константин Василено, а також ми промотуємо пристеляний міський центр волонтерів. А будь ласка, від вас почнемо. дуже прошу розповісти, яка допомога сьогодні ви пропонуєте людям. Всім приємно, що проблема бездомних людей в саму холодну зимову пору интересует все средства массовой информации. Я думаю, также она интересует и наши власти. К сожалению, сегодня на сегодняшний день в городе еще существует большое количество бездомных людей, которые не имеют крыши над головой. Вот уже, я знаю, на протяжении последних двух лет выделено помещение под будущий приют для бездомных, так сказать, для социальной реинтеграции людей. Но пока он не работает. И поэтому в крайне такие холодные дни необходимо, естественно, развертывание пунктов обогрева, о которых уже сказал Валентин Васильевич. Тут как раз в этих пунктах обогрева мы оперативно сотрудничаем с главным управлением государственной службы по чрезвычайным ситуациям. Естественно, наша доля в обеспечении работы этих пунктов обогрева это обеспечение бездомных горячим питанием, горячими напитками, напитками и теплыми вещами. Такие пункты обогрева развернуты совместно с со службой чрезвычайных ситуаций, в городах области Мелитополе, Бердянске, в Запорожье. В Запорожье самый основной пункт, который всегда у нас открывается. Я хочу сказать, что горячее питание, которое мы обычно начинаем еще в октябре месяце и длится весь период на протяжении холодной зимы, он доступен сегодня в этих пунктах обогрева. В состав меню горячего питания входит... Горячая кружка так называемая ⁇ это суп быстрого приготовления, чай или кофе и хлеб. Я хочу сказать спасибо нашим спонсорам гипермаркету Ашан, который выделяет нам регулярно хлеб, и мы доставляем в пункт обогрева его. Хлеб в достаточном количестве потребляют наши бездомные. Хочу обратиться к населению, что не проходите мимо, если вы видите заснувшего где-то бездомного человека где-то в районе остановки в подъезде. Чтобы сохранить его здоровье, попытайтесь его привести в чувство, а если нет, то, наверное, необходимо вызвать ему службу скорой помощи, с тем, чтобы человек не замерз на улице. А замерзнуть можно и при нулевой температуре. Поэтому не проходите и обращайте вним внимание на этих людей, которые, к сожалению, остались на улице. И еще обращаюсь к населению с тем, чтобы помогите, пересмотрите. Наверняка у вас есть теплая одежда, которая сегодня не совсем вам нужна, вы, или вы из нее выросли. Нужна также обувь для этих людей. Крайне не хватает, и когда приезжаешь на пункт обогрева, и видишь, как люди ходят во вьетнамках или в этих пластиковых сандалях по снегу, по, по льду, по воде. Это, конечно, картина неприятная. Городской центр помощи. Ну вот, слушая своих коллег, вот, и смотря на то, что вот так надо поступать или так во время холода, или как себя вести на воде, мы волонтерская организация, и от своей организации я хочу сказать, что для нас важно во время холода проявлять внимание, внимание друг к другу. Если рядом с вами живут старики, если рядом с вами живет многодетная семья, или если рядом с вами живут инвалиды, и мы видим, что как-то как по-другому люди реагируют, не выходят на улицу, то обязательно нам необходимо проявлять внимание друг к другу, посетить, чашку чая нагреть, помочь, спросить, в чем нужда. Наша организация, она настроена в основном на кризисную помощь, это продукты питания, это теплые вещи, и мы сейчас ежедневно отмечаем от 100 до 150 обращений за продуктами питания и за вещами, как в городе Запорожье, так и в Запорожской области. Еще один важный момент хочу отметить, что как-то попав в трудную ситуацию какую-то, наши люди почему-то не идут никому поделиться своей болью и переживанием. Поэтому у нас как-то психологов оказалось больше, чем тех, которые нуждаются. Поэтому очень важно и ценно сегодня, ну вот, мы специально открыли горячую линию, по психологическому консультированию. Я хочу обратиться к людям, чтобы они не боялись переступать этот барьер, звонили, обращались, делились своими проблемами, трудностями и переживаниями. Еще коротко хочу дать информацию о том, что мы как волонтерская организация посещаем Донецкую область два раза в неделю. И в прошлом году зимой мы отмечали там летальные исходы, особенно когда были холода. Это Маринка, Красногоровка. Соответственно, мы везем туда теплые вещи, мы везем туда печи. Мы открыли в Маринке сейчас пункт горячего питания для того, чтобы принимать, кормить людей, греть их. Далее. Поэтому важно быть внимательными. А этого, контакты. Городской центр помощи находится по адресу 40 лет Советской Украины, 51. Мы работаем 4 дня в неделю, пятница у нас административный день. Также городской центр помощи есть в Бердянске. И из новостей я хочу сказать о том, что сейчас готовится новая дорожная карта при поддержке городского совета, областного совета, службы ДСНС Главного управления. Вот это хороший сборник информации, который важен, я думаю, что для любой семьи в городе Запорожье, Запорожской области, когда мы можем открыть и найти любую ценную и нужную информацию в одном месте. Может,

не просил, единственное, что мы помогли осветить место аварии, поскольку работы велись довольно напряженно у них, круглосуточно, до ночи. Поэтому мы предоставили свою осветительную башню, специальное устройство, так скажем, и месте аварии локально освещали. Именно то, что касается помощи водоканалу в ликвидации аварии. А так, наша основная помощь была направлена на подвоз воды жителям Хортицкого района, для чего была задействована четыре автоцистерны, так скажем, работали тоже в довольно напряженном режиме. Пока техника возила воду, были введены резервные отделения, поскольку техника это пожарная техника, в принципе, предназначена в первую очередь для тушения пожаров и для того, чтобы не ослаблять, так скажем, противопожарную защиту районов города. То есть это была привлечена с коммунарского района одна автоцистерна с непосредственно две с Хортицкого участвовали, еще одна с РЗСП была привлечена автоцистерна на 8 тонн воды, которая вот. Поэтому одни пока днем возили воду, так скажем, жителям города, в подразделениях дежурили свободные смены на резервных машинах. В принципе, был определен график и согласован с другими службами, которые тоже занимались подвозом воды. И мы по своему графику вывозили в районы города, подвозили воду для жителей. Вот, в принципе, то, что мы делали. Почему именно сложно было ликвидировать аварию? Ну, насколько я знаю, я не специалист. Именно технические были вопросы, поскольку После самой ликвидации аварии некоторое время ушло на наполнение именно системы. Если бы резко повысили давление, были бы новые порывы, насколько я знаю. То есть поэтому затянулось. Вот. Уважаемые коллеги, я хочу еще сделать маленькую добавочку и обратить ваше внимание на это. Значит, с сегодняшнего дня мы развернули дополнительный спасательный пост на Каховском водохранилище в связи с прогнозом гидромецентра в городе Васильевка, в излюбленном месте всех рыбаков, на 1142 километре, значит, будет дежурить Марс в светлое время суток с постоянным базированием на все выходные. Кроме всего прочего, там будет передвижной пункт обогрева на тот случай, если реально рыбаки либо пострадают, провалившись под лед, либо получат переохлаждение. Вот. Но в очередной раз мы обращаем ваше внимание на личную безопасность. Прежде всего, помните о том, что ваше здоровье и жизнь ваших в в областях в наших пошла информация о возникновении эпидемии каких-то там гриппов, осложнений, и так дальше, пневмония. Что вы можете сказать, грозит ли Запорожской области какие-то вот эпидемии или какие-то определенные подвижные Так, дійсно, випадки свинячого грипу, які підтверджені лабораторно, спостерігаються в Одеській і інших областях Західної України. Наша область знаходиться в дуже, ну скажу ж, в безпечному стані. Захворюваність вірусною інфекцією на теперішній час нижче епідеміологічного порогу. Тому, безумовно, є певні предостороги, треба слідкувати за переохолодженням, одягатися за погодними умовами та не зловжувати алкогольними напитками, вести здоровий спосіб життя. Тому вживати профілактичних заходів, ну і все буде добре.